Автор Есения. «Мое село Успенка». Читает Милица. Успеночка, Успенка, стоишь среди холмов. Ты утопаешь в зелени, а центр весь из цветов. Петунья разноцветная все лето там цветет. Красивая Успенка, добрейший твой народ. Речка Маненка спряталась в кустах, все равно родименькой каждый житель рад. А когда весной реченька полна, бурлит, поднимается, вот тогда краса. Вода завораживает, тянет всех на мост постоять, посплетничать, ой-ой-ой. А потом тихонечко всем идти домой. Ночью волноваться вдруг дожди, и река пополнится, жди беды. Летом речка тихая, нет ее, притаится лужами до следующей весны. А бугры, что тянутся вдоль села, радуют нас, радуют, какая красота! Травами душистыми, морем цветов, земляничкой вкусной, опятами порой. Яры у нас березами, сок капает весной, порадует, порадует. Село, ты будь со мной! Трудиться все умеют от зорьки до поздна, но все равно все любят, Успеночка, тебя. Земля здесь черноземная, накормит всех она. Поля лежат безбрежные, пшеница хороша. Подсолнухи желтеет, что аж поет душа. Душистым вкусным маслом накормит, как всегда. Картошечка рассыпчатая родится у нас. Покушать с этим маслицем так хочется не раз. Любимая Успенка, Нехаевский наш край, живи, наша родная, живи и процветай.